Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Даниил. Я рад вас приветствовать на нашем замечательном объекте. Сегодня в тестовом режиме протапливаем камин. Когда дело доходит до создания атмосферы и уюта в доме, нет ничего лучше камина, особенно в холодное время года. Несмотря на то, что камины за сотни лет постоянно развивались и менялись, он по-прежнему остается главным атрибутом в доме. Камин – это не только предмет, который согревает наши тела и души, но и является тем местом, где можно собраться всей семьей, уютно посидеть, побеседовать, обсудить дела, выпить, может быть, бокал вина вечером и уютно расположиться.